Оце їду дорогой и згадую Кузьму. Кажу, взять бы их с раки, да посадите, все, ребята. Вот. дорога в село, в, мир, в село. Как можно проехать? И это для конец дороги, тут вроде начнется зараз асфальт. Вот я выбачаюсь. Дивіться, вот проедусь. Тут еду вроде быстро. Вот что робиться забуте село, как говорят, на болотах. Ну все, ну, ну чуть дальше проедем. А еду, до речи, <coughs> возил дитину в лекарню. Возил дитину в лекарню, заболела. Хоть уже не это, показываю минимально, Это передача. Вот нам болота. Полы взрослые. Кто позаботится? Кучка тут старики, молодежь есть и так далее. Кто про них подумает? Кто, кто может при влаге? Поможите вот этим людям. Я скажу, скоро приехала тоже там забирать детей. Ну, вот. Почему же тихо? Как кто скажет? вот. Почему я? А, ладно, все будет Украина, а колись на нашей улице будет праздник. Будут эти водители сейчас просят. Да, проехать. Как проехать? Кто скажет? А ну, водители, подказывают. А треба ехать, на по центру. Тут не так кинет и так далее. Всем добра, хорошей здоровой, счастливой, настоящего, хорошего будущего. А вот будет. А вот будет. О, пожалуйста, видите, ну як, ну як, ребята, як. я говорю, больная дитина, ну какие вихоты, ну за больной дитины, ну что? Ну, что за Ладно, всем добра. Это есть такие, книжки, красота. Вот сюда вот, вот зиму вот, всю вот, показываю. Браво, Кузьма! Ну, наверное, ну все, амфибия моя, ну куда, куда, как? Как? Як. Ладно, дай будем всем вот. Добро.